Лук, морковь. Так, по идее это все готово. Так, ну все, конец видео. Сейчас будем накладывать. Ух, поварёшь какая. Сейчас будем пробовать. Дрова почти догорели. Сидят, дождь обещали вообще.
Где дождь? Сейчас камеру одену. Тарелки вон я положил там. Ну иди накладывай. Курицу все-таки убери, наверное, в холодильник. А курицу убрали уже. Завтра будем готовить. Я завтра ее в духовке с картошкой. Да. Сегодня дождь обещали. Дождя нету. Сопля там играется на песочке. С такими же, как она. Почему сопля? Ну а кто она? Сопля же. Ой, довольная-то какая, довольная. Сопля довольная. Ладно, мы пойдем, короче, ужинать. А то время уже что, 7 часов вечера. 7 часов вечера. Мы пойдем ужинать. Кушать приготовили. Ой, лечиться пойдем. Пойдемте, малявки.